Thank you.
Thank you.
Приказ, он посылает к нам Рауля, оруженосца друга моего. Узнай, старик, Рауль вчера скончался. Скончался? О, бедный друг мой, не привелось мне с ним последний час проститься. Пошли, Господь, душе его покой. Но кто же ты? Я заменил Рауля. Вот песня короля, и вот его письмо. Я перстень узнаю, он королевский. Письмо с его печатью. Вход открыт вам. О, что за рай? Но прежде чем спросить, где я, вам вести я передам, что через час король сюда прибудет, а с ним великий мавританский врач. Поторопись же мне поведать, где я, откуда этот рай среди пустыни, кто здесь живет? Дочь короля Рене. Иоланта, невеста герцога Бургундии Роберта. Дочь короля слепа! Она не знает света. Но всем известно, что в Испании она в монастыре живет у Моны Санта-Клары. Нет, не в Испании, а здесь, своей старою кормилицей, женой моей, почти со дня рождения она живет. Зачем же это? Король желает скрыть от герцога Роберта до исцеления несчастья Иоланны. Жена, оруженосец Альмерик. С письмом от короля он прибыл и возвестил, что государь здесь будет, а вместе с ним великий мавританский врач. Он в тайну Иоланты посвящен. Ваш муж мне все открыл. Что бедная не знает ничего про слепоту свою, и что при нею поминать нельзя
Претерплю.
лицо бесстрастно, неприветно и скрытно, как твоя наука. Тщетно хочу прочесть ответ в твоих чертах. Надейся, государь, велик Аллах, воистину велик и благ. Постой и дай мне высказать мое решение. Возможно исцеление, но только... Говори, какой ценой все, а там, над чем имею власть, я дай только ее врач увидеть свет. Она должна узнать свое несчастье. О слепоте! Власти. Наука не всесильна, обещать я не могу. И я о мрачной доле, о божества, ей должен рассказать, раскрыть всю глубину ее несчастья, не ожидая доброго конца. Мавр жестокий, нет тебе участия страданием бедного отца. Так обманулся я в своей надежде. Отныне я не верю никому. Прощай. Ты властен сделать все, но прежде дай мне сказать, решению твоему ты подчиниться можешь или нет, но я обязан дать тебе совет. Два мира, плотский и духовный, во всех бытия здесь слились волею верховной, как неразлучные друзья. На свете нету впечатления, что тело знало бы одно. Для света плотские смертные глаза нам нужно, чтобы чувство это познала вечная душа. Когда появится сознание истины в уме, тогда возможно властитель мощный, да, тогда возможно, что желание пробудет свет в телесной тьме.
до сих пор я ошибался. Страшное сомнение, теперь решай, ты знаешь приговор. Я не могу начать мое лечение, пока не будет Иоланта знать о слепоте и жаждать исцеления. До вечера я буду ждать здесь, в этом замке, решения твоего. О, дочь моя, Иоланта! Нет, нет, не может быть, отсюда ценою жизни купить. Кто пожелает тайну ей открыть? Так решено, и врач отцу уступит. Написал, вернись назад, исполненный боязни. Сюда нельзя войти под страхом смертной казни. Роберт, что это? Объясни. Я ничего не понимаю. Уйдем! Нет! Боже, сохрани, покинуть этот сад, подобный раю. Я не хочу опять пускаться в дальний путь через горы и леса. И так блуждали мы немало. А если кто-нибудь войдет и нас застанет? Ну что ж, посердится и перестанет. Мы укротим его мечом, да и потом. Чем дольше к королю Рене за Иолантой не приеду, тем лучше мне, тем лучше. Ах, если б ей пропасть бесследно, он же рад был заблудиться, лишь бы не видеть мне ее. Король, наверно, согласится расторгнуть сватовство твое. Он, говорят, так добр, умен. Ах, если б, если б, Бодемон. Ну хорошо, а вдруг она прелестна? Кто? Иоланта? Да, наверное, чопорна. Горда. Монахини мне разве не известны своими? Бенедиците и амен, холодные, бездушные, как камень. А может сравниться с Матильдой моей, сверкая
сияющий искрами черных очей, как на небе звезды осенних ночей. Все страстное нега не дивно полно, и все опьяняет в ней, все опьяняет и жжет. Как вино, она только взглянет, как молния ранит, и пламя любви зардеет в крови. Она засмеется, и песни зальется, и женщинок нет, лицо осветет. А страсти кипучи и бурной и шучи глаза говорят и блаженству манят. Блаженству лапсани безумных желаний, пожатием нежным руки белоснежной, за пению горя и к счастью безмер без конца и границ. А может сравниться с Матильдой моей, сверкающей искрами черных очей, как на небе звезды осенних ночей. Все страстное нега не дивно полно, ей все опьяняет, в ней все опьяняет, и жжет, как вино, и жжет, как вино. Сумрак пыль.
а где же вы? Какой волшебник живет в таком раю? Роберт, смотри, следы прелестной ножки. Верно, феи какой-нибудь. Они ведут к террасе. В дверь постучим. Она не заперта и отворилась тотчас. Я едва коснулся до нее. Взгляни, что там? Мой бог! Роберт, Роберт, о, что я вижу? Волшебницу. Нет, ангела, дворец, как хорошо. Молоденькая девочка, слепец, как холодно сказал ты. О, погляди, как этот образ девственно прекрасный не будет разве трепета в груди? Уйдем, Готфрид, мне кажется, опасно здесь оставаться. Этот странный сон красавицы как будто неестествен. Но что с тобой? Ты бледен, Водемон. О, небо! Как покой ее прекрасен! Он околдован, Готфрид. Отвечай, бежим, спеши стряхнуть очарование со мной! Молчи, Роберт, не нарушайся, но тихо на небесного создания. А как бы ни было, спасу тебя, естественно, прошу остаться. Она идет сюда. Не позволю, чтоб она коснулась тебя. Бежим скорее. Нет, нет, никогда. Кто здесь? Бургундский рыцарь. Не открывай, кто вы. Молчи. Забусь я, Водемон. Молчи. Пройдя сквозь дебри и леса. Вы верно утомились, я принесу сюда вино, оно вернет вам силы. О, это рань! Нет, за войня погибель нам грозит, друг милый. Я даром сдаться не хочу, мне жизнь милей могилы. Останься здесь, я полечу, найти отряд сумею, и с ним приду тебя спасти, с красавицей твоею. Надейся, жди меня, прости. Меня
оно собой погубит. Пускай из этих рук я смерть приму с отрадой. А где же друг твой? Ему была я рада. Мой друг ушел, но он вернется. Ушел? Как жаль. Жаль. А чего? Я рада всем, кто здесь бывает, и редко остаюсь одна. Мои друзья во время сна оставили меня, и вот из них никто не знает, что я проснулась. Это я. Стали, как видение небесной чистой красоты, как призрак сладостной мечты, как облик чистый вдохновенья. Мой крик невольный восхищенья вас разбудил, и предо мной вдруг я красную просил сорвать. Какую это? Я не знаю. Одну из тех просил я дать. Какую я не понимаю?
я на щиті і буду верен ім до гроба. Подарить тебе готова другую розу. Как и снова видали беды, опять я красную просил сорвать. Что значит красную? Какая мысль? Скажите мне, сорвал я сколько раз? Хоч изредка вам мысль не приходила.
что грозная, жестокая судьба воздара драгоценного лишила. Неужели вы не знали, для чего у вас блестят безжизненные очи? Зачем глаза? Творца. И говоришь так сладко.
заботе и права, в твоей груди сияет правый свет, и чти Творца, этот мир и не створил, и не зная блага света, но теперь его вижу. Жизнь природы неизменна, и нигде пределов нет, нигде пределов нет. Yeah.
потеряю надежду исцеления от плоды твоей системы. Мне желания нет, дар зрения получить и видеть свет. Постой! Теперь я вижу правду ты. Еще жива надежда на спасение. Господь внушил мне мысль, начни лечение, великий врач. Господь тебе поможет. А ты виновник горя. Отвечай, входя сюда, прочел у входа надпись. Прочел. И несмотря на то, решился проникнуть в сад. Как видишь, да, решился. Ты помнишь, надпись осуждает смерти проникнувших сюда без позволения. Я помню, да. Итак, когда лечение Иоланте не поможет, ты умрешь. Спасение возможно. Нет, он умрет. Мольбы
Я явился,
что вижу. Король Рене, Рене, король Прованса. Невесту герцога Роберта любишь? Роберт, мой герцог, друг, ведь ты хотел признаться королю во всем. Не время и невеста, теперь или никогда. Роберт, твое признание даст мне жизнь. Я Иоланту полюбил до смерти, и нет мне счастья без нее на свете. Роберт, молю тебя, государь, а здесь, чтоб обещание свое исполнить. Но с Иолантой обручен я был ребенком, возмужав, я полюбил графиню Лотаринги и Матильду. Теперь моя судьба у вас в руках. Велите и пред алтарем сейчас же дочь вашу я супругой назову. Но сердцем буду верен я отец. Ваше слово возвращаю вам. О, государь, как вы великодушны! Теперь, любезный граф, согласен я отдать вам Иоланту, если сбенье к ней возвратиться. О, мой государь, я вашу дочь люблю такой, как есть, и быть опорой ей желаю в горе и в счастье. Увидит свет она или не увидит, я жизнь свою ей отдаю. Она твоя, сын милый, отец мой добрый. Скажи, ну что лечение свершилось? Боже мой, Боже мой, я нам повинен! Не знаю, я не мог остаться больше, и камень бы растаял весь в слезах при этом виде. Как овечка смирна, и твердо, как скала, она сидела. Голубка наша, тихо повторяя: «О, рыцарь мой, живи! Господь, будь милостив над нами!» Thank you.
деревья, твои цветы. Нет, нет, я их не знаю, я никогда здесь не была, мне страшно, врач, где ты? Защитник, верный до могилы.